Його називають найзагадковішим та найталановитішим актором сучасності Олег Меншиков, тричі лауреат державної премії Російської Федерації, володар численних кіно та театральних нагород, серед яких премія Британської академії театральних мистецтв Лоуренса Олів'є та французький орден Академічні Пальми. Але самого актора все це не дуже хвилює. До популярности и пустинных чуток навколо своего имени він ставится абсолютно спокійно знаете то что СМИ, я уже давно не отслеживаю скажу вам честно а, а то что было раньше, ну как я не знаю ну по моему не знаю, они же все время Это же они сами придумывают, потом сами начинают с этим бороться потом опять чуть нибудь новое придумают опять начинают бороться с этим же но ну, такая Субкультура так варится в одном котле, дружка с дружкой там выясняет отношения, к нам это малое отношение имеет, понимаете? Поэтому не знаю. Да, да, мне все равно, честно говоря, я вам серьезно говорю. Ну, какой? Я-то, ну, вот, те, кто меня знает, они знают, какой я. Те, кто не знает, они из этого не узнают. Они же, да, чаще всего, все прям читают, что они пишут. Поэтому не знаю, что вам сказать. До Одеси актор приїхав зі спектаклем «1900-й», поставлений за п'єсу італійця Алесандро Баріко. Ця історія про геніального піаніста, який народився на океанському лайнері і провів на ньому все життя, жодного разу не ступивши на берег. За оцінкою критиків, і ця роль, і сам жанр моноспектаклю, в якому йде вистава, нібито спеціально створені для Меншикова. Вони дають актору можливість розкритися в повній мірі та продемонструвати всю міць свого таланту. Была сначала написана э, монопьеса для одного актера, вот этот э, Александр Борико написал ее. Это, в принципе, был сначала написан как моноспектакль, правильнее, она существует именно как монопьеса. Но в принципе надо все делать, -то, как задумано. Задумано автором как монопьес, значит нужно играть как монопьесу. Вот, поэтому что рассказывать? Содержание рассказывать не имеет смысла. Мне нравится эта работа. <свист> мне нравится... В этом было определенного рода испытаний, потому что моноспектакль, тысячные залы, не, это не, не 20-30, как у нас играет моноспектакль. Я знаю, только Костя Райкин играет еще, вот э, контрабас. А в принципе я больше примеров не знаю. Это не в смысле, что тут такие мы прям исключительно, а просто, ну просто факт есть факт. А, мне нравится существование вот одному на площадке, потому что это честно, ты сам. А, и получилось, значит, сам виноват. Получилось, тоже сам виноват. Поэтому мне нравится играть этот спектакль. У нас хорошая компания, хорошая команда, хорошие команды придумывали. И хорошей команды, ездим. Я изначально шел на большую сцену, потому что мне, мне был интересен вот именно такого рода эксперимент. Потому что на мало это понятно. Ну, на мало все ясно. Ну, близко, там, мало народу. Можно еле-еле говорить. Да, а тут надо говорить вот туда, вот туда, не на первый ряд, не на тридцать человек. А на тысячу, это, ну. Нет, я шел сознательно на большую сцену. Самым сложным, наверное, оказалось... Мы, ну, во-первых, ощутить себя одному на сцене, потому что. И потом, вы знаете, я не люблю контакт прямой со, зритель со зрительным залом. А здесь он, он. Потому что там, ну ладно, зрительный зал. Я слишком, вы знаете, я слишком внимательно отношусь к тому, что происходит в зрительном зале. Как ни странно, я его всегда вижу. Я всегда чувствую. Повернулся человек начал с кем-то разговаривать, засветился синим у него от, от мобильного телефона. Я все это вижу. И меня это все это безумно выбивает. А еще когда фотоаппараты начинают, это вообще истерика. А все, они начинают, очень, когда самый серьезный монолог идет. Вот последний монолог, и они все начинают фотографировать. Я один раз в Москве остановился. Вы знаете, не выдержал. Я сказал, перестаньте фотографировать. Прямо во время действия. Ну, потому что это невозможно. Я сижу, значит, у меня тут слезы, значит, изо всех мест. А они сидят там щелкают. Чего они пришли-то? Чего они пришли? -то? Чего они... они не слушают, значит, меня. Они чем-то другим занимаются. Я не понимаю, зачем они приходят в театр. Вот, про что мы говорили. А и вот этот вот прямой контакт я его всегда, ну всегда, но ну, всегда есть партнер, да? Ты всегда можешь смотреть, вот, да? А здесь никуда не деться. Я, я же рассказываю историю туда, в зрительный зал. Поэтому мне было очень сложно перешагнуть этот барьер. Понятно, что свет, понятно, что, в общем-то, я не, не вижу, но все равно я же вижу какие-то, хотя бы там первые ряды, я их вижу. Поэтому это сложно. Вот для меня это была сложность. Это 900 мне вот так случайно, мне просто дали книжку. Вот просто случайно. Без всяких... Э... Причем я многим людям потом давал читать до премьеры, до того, как начали репетировать, ну просто чтобы проверить свои семьи потому что мне понравилось. Все пожимали плечами. Ну типа, говорят, ну что, ну хорошее, ну что, а что тут? Мне, знаете, какой самый, самый, самый приятный комплимент был после премьеры. Один мой ну, приятель, артист Максим Виторган, он пришел после премьеры и говорит, Олег, где ты все это там нашел? Я же читал эту книгу. Где ты все это там нашел? Вот это, знаете, это было самое приятное. Он прочитал, и не, он не увидел того, чего я увидел. Это ничего не значит, что он, там, у него закрытые глаза. Но просто я увидел то, что мне захотелось рассказать, и я это вытащил, Я это он услышал. Ну просто ему это было там незаметно. Вот это для меня был очень, очень, очень приятный, очень теплый комплимент. Сам Меншиков в житті чудово грає на фортепіано, але в спектаклі за рояль не сідає. Не дивлячись на те, що це не музична вистава, музика тут грає особливе місце. Створює настрій, допомагає побудувати образ, проникнутися атмосферою та почути героя. Це не музикальний спектакль, але музика, в общем, грає в ньому таку роль. Ну, все одно вона ну все равно при всьому к Музики, я сам очень люблю музику у всіх проявнях, але це все-таки... И, и она иллюстративная, она все-таки помогает рассказывать эту историю. Она не несет такой э, ну, смысловой нагрузки очень серьезной, понимаете, она все равно все-таки рядом с действием. Она, она все равно становится действующим лицом самостоятельным, потому что, во-первых, у нас классные музыканты, два джазовых контрабасы, ударные, просто классные ребята. А, и один классический пианист, э -э он не играет джаз, но в этом случае, значит, он как бы ну, пытается, как классический пианист может это делать. Они становятся отдельным действующим лицом, но все равно нагрузка на них естественно, Ну, как вы понимаете, ну, если вы видели там испытатели игроки, как то же самое, у нас тоже оркестр, там 8 человек. И они тоже вроде как отдельно действующим лицом, но все равно это никуда нет, все равно это, ну как бы, помощь, не помощь, грубо говоря, вот так. Я до сих пор благодарен родителям, что они все-таки заставили закончить музыкальную школу. А, и поскольку, ну, и, ну я действительно музыкальный человек, где меня действительно музыка много значит, но она мне всегда помогает, не только в этом спектакле, как в любом другом. речі, Олег Меншиков не перший актор, якого зацікавила ця надзвичайна історія. Ще у 1998 році режисер Джузеппе Тернаторе зняв фільм «Легенда про піаніста», де головну роль зіграв відомий актор Тім Рот. Я взагалі не люблю давати оцінки колегам, взагалі вважаю, що діло таке, таке немножко... Во-первых, мы такие вообще, чтобы давать оценки, да? а тем более друг другу. Знаете, каждый из нас может хуже, кто-то лучше, как кто У всех бывают разные роли. Поэтому я не сторонник. Ну, что касается темрота, у мне вообще он нравится как артист. Поэтому, вы знаете, рассказывать о гении гораздо легче, чем играть его. Вот я рассказываю о нем, поэтому я себе снял. У него нет задачи. У него задача была сыграть вот какого-то какое-то неземное существо. Это очень трудно, очень сложно. И я, я не думаю, что у них до конца это получилось, потому что мне кажется, это просто невозможно. Просто невозможно. А у меня задача хорошую историю рассказать. Там есть текст, который в программе у нас указан. Не успокаивайся до тех пор, как, пока у тебя в жизни не появится хорошая история, человек, которому ты эту историю сможешь рассказать. Вот я рассказываю хорошую историю. Аналогии можно найти везде. Вот как бы ты не играл, можно везде найти, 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 аналогию. Просто не нужно этим заниматься, мне кажется. Потому что, ну, знаете, как открываешь медицинский справочник, все болезни у себя находишь. Вот точно так же везде. Ты роль берешь и начинаешь думать, ага, я бы там, а мог бы я так, мог бы, да, наверное, мог бы. Мне кажется, не нужно этим заниматься. Наверное, есть. А может и нет. В спектаклі «1900-й» Олег Меншиков показує не лише свою акторську, але й режисерську майстерність. Для нього це вже далеко не перша режисерська робота. Спектаклі Горія тума, кухня і за його режисурою успішно йшли на сцені та здобули визнання глядачів. Я те, що я всіда бил. Був... С режиссером своих ролей, ну всегда, ну там, предположим, когда работаешь с Михалковым, этого не требуется, потому что он и сам все прекрасно знает, но когда не все же Михалковы, понимаете, и там Балаяны, да, ну и приходится иногда включать собственные мозги просто, потому что это нужно и в принципе, я всегда тянул в режиссуру. И все, кто знали меня, всегда, они всегда знали об этом. Для них как раз никакой новости не было, что я решил этим заняться уже как бы официально. Потому что первый спектакль не женский, первая антреприза в России, в принципе, он у нас был без режиссера, но как бы это негласно было понятно, что я был режиссером этого спектакля. У меня просто не хватало храбрости и смелости. Ну, знаете, человек приходит, он должен, вот он, вот я собираюсь, вас, я режиссер, вы артист, я должен вам да, тех что-то говорить. Потом режиссер все время находится, постоянно находится в режиме доказательства каждую секунду. Потому что он должен, готов, должен быть готов ответить на любой вопрос, который мы подставили. Понимаете? Это очень сложно. Это Как режиссер разматывается на репетиции, к артистам не имеет никакого отношения. Это две абсолютно разные нагрузки и, и разные по, по, по напряжению по, по усталости. Просто вы не представляете, что это такое. Это нужно через это пройти. Вот рассказать, что это такое, это невозможно. Это нужно только через это пройти один раз. И тогда все будет ясно. И вот в результате, когда я понял, что я могу отвечать на вопросы, которые мне будут поступать, я решил, что я могу, значит, людей повести за собой. Это раз. А во-вторых, естественно, когда я ушел из государственного театра, была принципиальная позиция, я решил уйти, потому что мне это все, это богадельня уже перестало нравиться. И, а работать, я бы работал с Фоменко, с удовольствием бы, потому что я сделал с ним одну, ну, лучшую свою роль, я считаю. Но у него свой театр, у него свои планы, у него свои артисты, понимаете? Я же не могу прийти к ну, давайте работать со мной. Ну, тогда нужно идти или к нему в театр, возвращаться опять в государственный театр, чего я не хочу делать. Либо, ну, в общем, понимаете, и у всех, у всех режиссеров, с которыми я хотел бы работать, у них все, у всех свои дела, что естественно, да? Они занимаются своими делами, своими артистами, зачем им меньше, да? Ну, и вот, как бы, это тоже один из, из как сказать, из uh, поводов того, что я решил открыть вот свое собственное дело и стал заниматься режиссурой. Много лет актёр работал в разных государственных театрах. Но в конце концов, решивши, что эта система не для него, выбрал другой шлях для своей творчества. Это уже гиблая система. Она гиблая просто а, а, могила. Понимаете, это невозможно работать в коллективе в течение 20 лет. В одном и том же. Ведь одни и те же лица: знать одни и те же настроения, знать э, оценки, которые тебе скажут, знать, что тебе скажут после, после очередной пример, Возможно, снижаются все критерии. Ты перестаешь понимать, кто ты есть на самом деле. Это, ну, это, это пагубное дело. Это, ну, ну недаром же классики Мирович, Данченко и Станиславский э, говорили, что 10 лет это максимум для театра. Максимум. Ну, не дурачки же были, да, знаешь же, что говорили. А у нас по 30 лет вот, сидят, ну, ну просто, ну вы знаете, это вот я говорю, это просто, это просто даже неуважение к тем людям, которые там работают. Потому что это, на самом деле, они говорят, что это забота о них, ничего подобного. Это гибель для них. Иногда человеку можно развернуться э, и сказать, что надо уйти отсюда, потому что неизвестно, что ты найдешь потом в этой жизни. Может быть, у тебя она кардинально повернется в результате этого ухода из театра. Может быть, это вообще не твоя судьба, не твоя жизнь. Я понимаю, артисту сложно это слушать. Но иногда надо делать какие-то поступки, иногда надо делать какие-то... А это вот собрались все, вот сегодня, и, до, и, и до, до гражданской панихиды там. От института до, до гражданской панихиды. Ничего не играя, ничего не делая. Очень умно рассуждая, зная, как все играть, но ну, сам ничего не играет. Но очень много рассуждает. Понимаете, и вот это вот болото, болото трясины которое начинает затягивать. Поэтому вот только, вот только из-за этого, потому что я считаю, что должно быть остаться там 3-4 национальных театра, которыми, за которых отвечает государство, а все остальное, э, частное, конечно, конечно, как во всем мире, снимается э, помещение, да, играешь ты два месяца, играешь, идут на тебя два месяца, играй два месяца, и, играешь год, и, играй год, и все, и до свидания, и новый коллектив, новые люди, и новая история. В Традиции надо, конечно, оставлять. Другое дело, что у нас традиции Традиции немножко путают. Знаете, вот я считаю, говорят, традиции надо сохранять. А я считаю, что за традиции надо бороться. За традиции надо драться. Вот у нас есть театры, которые, они говорят, мы храним традиции. Да никому не нужны ваши традиции. Вы за них, вы за них а, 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 руку давайте на отсечение, да? Вы их отстаиваете. А то мы сидим и храним. Сели и храним их. Да, они уже никому не нужны. Они уже так, нафталин уже сплошной. А мы все храним. Іншим шляхом для Олега Меншикова стало створення власного театру, який він назвав ностальгічним словом товаріщества. Тут не просто кожний кожному товариш. В своєму театрі актор сам обирає драматургічний матеріал, ролі для себе та визначає життєвий термін спектаклів. Хороше слово. Воно як то було загажено в определенне час. Ну, це хороше. А потім в п'єсі лес по-моєму. Не счастливцев говорит счастливцу. Руку товарищ, когда он уходит, артист, артисту говорит, да ну так вот.